Всем привет. Всем привет. Никита меня опередил. Да. Ребят, Fishing Story снова с вами. С вами, да. С нами, да. Да, ребят, я из-за кадра опять пришел дядю Сережу мучить, отвлекать его от работы. Давай я хоть тебя покажу. Самый сезон. Да не надо. Не надо? Я не бритый. И этот. Сереж, вот смотри, я вот 5 лет веду группу, вот Heidi Club, кстати, ссылочка будет в описании, покажи, где будет ссылочка. Ссылочка будет вот здесь, вот у Нет, нас там есть не ссылочка. будет. Там Нет, не только будет. внизу, да. Извиняюсь, Heidi Club, да, ссылочка будет там в описании. Да, группа водномоторников, где очень большое количество подписчиков, и там можно получить ответы на частые вопросы. Ну и вот, и каждый год, вот я уже 5 лет, 6-й год уже веду группу, и каждый год у меня в группе вопросы, одни и те же. Вот купил мотор, чуть-чуть покатался, поставил, винт кручу, а он начинает щелкать. У меня что-то неправильно, надо обращаться по гарантии, короче. Вот, Серег, я каждый год, я тебе честно, вот клянусь, прямо, вот каждый год одно и то же. Вот почему щелкает? Объясни людям, почему щелкает. И что не надо ломиться в сервис и переживать его, и дай совет обязательно, что вот мотор лежит, и нефиг к нему подходить. Да, не тронь отлаженный механизм, и он тебя не подведет. Да, чтобы ничего не щелкало. В ремзону пойдем для большей наглядности? Или достаточно 2 моторов? Да, я думаю, 2 будет достаточно моторов. Ну, давай тогда так. Где у нас? Вот мотор, да? 9,8. 9,8. И это у нас мотор. Это у нас прошка. 9,9 прошка. Ну, та же самая 18-ка, да? Копия Tohatsu 9,8 и копия Tohatsu 18, да, правильно? Да. Ну, в принципе, ситуация на многих моторах очень одинаковая. Давай посмотрим на винт. Вот включена у нас передача. Вот у нас зацепление. Вот, нормально. Ближе поднеси, чтобы... Ой, давай я свой поднесу, чтобы слышно было, что щелкает. Это не щелкает. Ты видишь, вот она упирается вот свободным ходом. То есть его не прокрутить. Да. Ну, то есть он будет крутиться только с двигателем. Да. Но если покрутить в обратную сторону... Щелкает. Слышишь, да? Сломался. Вот он как бы проскальзывает, правильно? Не зря же он сломался. Давай второй мотор посмотрим. Там включена передача. Да, все. Передача включена. Тоже мы видим все. Вот. Все. Зацепление с мотором в обратную сторону. Щелкает. Ну не зря 2 мотора-то в сервисе. Вот она щелкает. Видим, да? Не зря 2 мотора в сервисе. Оба сломаны, да? Да, оба сломаны. Ну что, давай посмотрим, почему такая ситуация происходит. Давай. И почему не надо этого бояться? Значит, у нас на валу надет вот такой вот храповик. Вот такая собака зацепления. Она ходит по валу, по гребному. Вот, и либо включает переднюю передачу, либо заднюю передачу. Вот у нас шестеренка. Вот это у нас шестеренка, значит. Вот, одной из передач. Вот у нас вот это вот скоба зацепления. Да, собачка, значит, буковка F. Вот она вперед, вот так вот. Вот она у нас зацепилась. Значит, когда она входит в зацепление, вот мы включаем передачу, она по валу сдвинулась. И вот она сидит на валу шлицами и вошла в зацепление с шестеренкой. Да. И начала проворачивать вам вот так вот. Да, видим мы. Вот да. Все, вот пошло, все, движение у нас. И крутится винт. Да, И крутится, соответственно, винт. Но если в обратную сторону мы начнем крутить, то она у нас, видите, проскальзывает. И щелкает. За счет чего происходит и щелчок, на самом деле. Почему так происходит? Если мы обратим внимание на шестеренку, как у нас выполнены здесь вот зацепы, мы видим, что в эту сторону у нас прямой срез, без всяких, и поэтому у нас и скоба зацепляется полностью и не дает прокручиваться. А в обратную сторону у нас сделаны вот такие скосы, за счет чего получается нет зацепления, и у нас она и проскальзывает. И это абсолютно нормальная ситуация. И если вы заведете мотор, пойдете на нем на воде, и не выключая передачи прямо на скорости, вы мотор заглушите. Вы услышите, у вас также под мотором тык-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 тык, пока лодка уже не остановится. Я хотел отдельный фильм по этому снять. Поэтому ничего там страшного нету, это абсолютно нормальная работа редуктора. Бывает, что как-то шестеренки, может быть, глубоко заходят или немножко не так сделаны скосы, и поэтому они от руки не дают возможности вот так вот щелкнуть, провернуться. В принципе, такое тоже бывает в редукторах, поэтому не пугайтесь. Но самое главное, то, что у вас винт в одну сторону прокручивается, проскакивает с какими-то щелчками, это абсолютно нормальная ситуация, и здесь ничего страшного нету. Ничего страшного нет. Да. Пишите в комментариях, с какими курьезами вы сталкивались, когда вы стали начинающим водномоторником.
Надеюсь, да, видео было полезным. Я ответил на ваши вопросы. Есть еще вопросы, пишите в комментариях. Мы постараемся снять фильм, вам ответить. Ну а так, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Да, обязательно подписывайтесь. А у тебя какие были курьезы, когда ты стал начинающим моторником? Я вот без чеки мотор заводил, почти завел. Ну, помнишь, в принципе, тогда, да, ты еще говорил, схватывает. Помнишь, на ладоге, да, тогда? Да, ты еще нарезочку сделай из того фильма. Не, нельзя. Не было. Не снимали, мы снимали. Не снимали, да. Мы на берегу были. На берегу были. Так что вот. А у тебя какой курьез был? Слушай, я даже сейчас, наверное, и не вспомню. Как-то вот такого, что... Ребята, пишите в комментариях обязательно. Самый главный курьез, я все время забывал чеку зажигания. Да. Ой, чеку безопасности. Все время я ее забывал, поэтому каждый раз придумал какие-то палочки, проволочки. Я помню, у тебя на 9.8 потом вообще полностью Потом стало. я уже провод обрезал, поставил разъем, чтобы можно было всегда выключать Без эту чеки чеку. работало, да. Ладно, ребят, всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Да. И до встречи на воде.